Я, братцы мои, не люблю баб, которые в шляпах. Ежели баба в шляпке, или чулочки на ней в или мопсик у нее на руках, то мне это и не баба вовсе, а гладкое место. А в свое время я ухаживал за одной такой аристократкой. Гулял с ней, в театр ее водил. В театре-то все и вышло. Познакомились мы с ней на собрании. Гляжу, стоит. Это кая Чулочки на ней, шляпка. А вортер тут блестит. Вы, гражданочка, из какого номера? Из седьмого, говорит. Ну и живите. И как-то она мне сразу ужасно понравилась. Зачистил я седьмой номер. Прихожу к ней и спрашиваю. Дескать, как у вас, гражданочка, в смысле, порчего добраву? в уборной. Действует. Она действует и не мурмур -мур больше, только глазами стрижет. Походил к ней месяц, стала подробнее отвечать. Дескать, действует водопровод. Спасибо, Григорий Иванович. Григорий Иванович, это я. Дальше больше. Стали мы с ней по улице гулять. Выйдем с ней на улицу, а она велит себя под руку принять. Приму ее подругу и волочусь, что щука. И что сказать не знаю, и перед народом совестно. А раз она мне и говорит, что это вы все меня по улицам водите, аж голова закрутилась, вы бы меня, как человек власти, сводили, например, в театр. Можно, говорю. И как раз на следующий день на фабрику прислали билеты в вот оперу. Один билет я получил, а другой мне Васька Слесарь пожертвовал. Я на билеты не посмотрел, а они разные. Что мой, внизу сидеть. А что Васькин? Аж на самой галерке. на мой билет, а я на Вася. Сижу на верхотуре, и их ничего нет. А коли через барьер перегнусь, я тебя не вижу. Правда, плохо. Поскучал я, поскучал, и вниз спустился. А внизу антракт. Гляжу, она в антракте ходит. Здравствуйте, говорю. Здравствуйте. Интересно, тут действует водопровод? Не знаю, говорит. А сама буфет, ну, я за ней. Ходит она в буфете и все на стойку смотрит. А на стойке блюда, а на блюде пирожные. А я я таким гусем, я таким буржуем нерезанным льюсь вокруг нее и предлагаю. И ежели вы хотите скушать одно пирожное, то не стесняйтесь, я заплачу. Мерси, говорит. И я такой развратной походкой подходит к блюду и цап с кремом и жрет. А денег-то у меня, кот наплакал. Самое большое, что на треперожены. Она кушает, а я по карманам шарю. Соп! Второй. Я аж крякну, но молчу. Взяла меня такая буржуйская стыдливость. Дескать, кавалер, а не при деньгах. Она как хочет, и на комплименты напрашивается, а мне не до смеху. Соп! Третий. Не пора, не говорю, в театр сесть. Звонили, может быть. Нет, говорит, и берет чет чет Четвертое. И тут мне кровь в голову ударила. Ложи, говорю, в зад. Она избежала, рот открыла, а в арте Ложи, говорю, к чертовой матери. Она положила, а я говорю хозяин. Сколько с нас заскушенных три пирожных? С вас, говорит, заскушенных четыре штуки столько-то. Как это, говорю, за четыре? Четвертое это в блюде находится. Хоть оно в блюде и находится, но надкусно он сделан и пальцем смято. Как, говорю, надкус? Это ваши смешные фантазии. Но хозяин держится индифферентно, перед рожей руками крутит. Ну, народ, конечно, собрался. Эксперты. Одни говорят, от кузде, другие нету. А я карманы вывернул. Вот честная, всякое барахло, конечно, на пол посыпалось. Но рот хочет, а мне смех. Я не до смеху. И о деньги считаю. Посчитал, как раз на четыре штуки. Зря, вот честная, спорю. Отдал их хозяину и говорю, дай «Докушайте, гражданочка, за почер, а дама конфузится докушивать». И тут ввязался какой-то дядя, «Давай, — говорит, — я докушаю». И докушал, сволочь, за мои-то деньги. Сели мы в театр, досмотрели оперу и домой. А у дома она мне и говорит, «Довольно свинство с вашей стороны, те, кто без денег, не ездят с дамами». Не в деньгах гражданочка счастья. Извините за выражение. Так мы с ней разошлись. Нет, не нравятся мне аристократки.